была жизнь. Если бы можно было вернуть прошлые годы, ложь заменить правдой, праздность трудом. Нет, невозможно. Gelirsen dalımca, bayağı sonuna böyle alışıyorlar. Gelirim de. Раскопали остолопы. Коля, это я, Соболенко. Ты не спишь? Да не спит, фон Корен. Ты чего это бродишь по ночам? Знакомьтесь, эти господа согласились быть твоими секундантами. Байко? Ты не против? Говоровский. Мне все равно. Ну, кажется, все готово. Налей-ка мне, Коля, кофе. Должно быть, я не буду нынче спать. Ну, ты, я надеюсь, поедешь с нами. Нет, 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 Боже, меня сохрани. Я и так замучился. Вместо меня доктор Устимович поедет. Я поговорю с ним. Вот тут все, что нужно. Мало ли что. А ты не волнуйся. Дуэль ничем не кончится. Лаевский великодушно в воздух выстрелит. Он иначе не может. А я? Попадать под суд из-за Лаевского, терять время? Не стоит игра свеч. Кстати, какая ответственность полагается за дуэль? Арест. Ну вот, видишь. А в случае смерти противника заключение в крепости до 3 лет. Положим, ты полюбил женщину и сошелся с ней. Прожил ты с ней, положим, больше 2 лет. И потом, как это случается, разлюбил и стал чувствовать, что она для тебя чужая. Как бы ты, доктор, поступил в таком случае? А? Очень просто. Иди, матушка, на все 4 стороны и разговор весь. 500 в зубы и никаких. Или 25 помесячно. Легко сказать. Но если ей деваться некуда. Она одинока, работать не умеет. Да и денег нет ни у меня, ни у нее. Куда она денется? Женщина, о которой я говорю, интеллигентна и горда. Неужели ты решился бы предложить ей деньги? Доведись до меня, я бы и виду ей не показал, что разлюбил. А жил бы с ней до самой смерти. А по мне хоть бы и вовсе баб не было. Ну их к лешему. Нико, мама уре коне камерец харе. Чхаро. Я отлично знаю, что ты ничем не можешь мне помочь. Но для нашего брата, неудачника и лишнего человека, все спасение в разговорах. Да. А как прав Толстой?
В самом деле, брат, великий писатель. Что не говори. Ты читал его крейсеру сонату? Я? Ты. Все писатели пишут из воображения, а он прямо с натуры. Ай, два, ай, два, ай. Был бы вместо меня ты или этот вот твой зоолог фон Корен, то вы, быть может, прожили бы с Надеждой Федоровной 30 лет, оставили бы своим наследникам богатый виноградник, 1010 кукурузы. А я... С первого же дня я понял, что мысли мои о трудовой жизни ни к черту. Боже мой, до какой степени мы искалечены цивилизацией. Но я должен тебе сказать, Александрович, что жизнь с женщиной, которая читала умные книги и пошла для тебя на край света, так же неинтересна, как с любой Анфисой или Акулиной. Так же пахнет утюгом и лекарствами. Ну, без утюга нельзя в хозяйстве. Надежда Федоровна женщина прекрасная, образованная. Тылеевский величайшего ума человек. Конечно, вы не меньшины, но нужно стоять на уровне современных идей. Я сам стою за гражданский брак. Но, по-моему, если раз сошлись, то надо жить до самой смерти. Без любви. Лет 8 назад у нас тут был агентом старичок, величайшего ума человек. Так вот он говаривал: в семейной жизни главное терпение, не любовь, а терпение. Слышь, Ваня? Если мне захочется упражняться в терпении, то я куплю себе гимнастические гири. Но человека оставлю в покое. Ты сегодня не в духе, Ваня. Не спал, должно быть. Да, плохо спал. А, Шишковский. 8? Да-да, сегодня вечером. Бежать надо. Куда? Куда? А я уж 18 лет не был в России. Забыл уж, как там. Холодный вода. Serin su kime lazımdı? Холодный вода. Скажи, пожалуйста, доктор, а что такое размягчение мозга? Размещение мозга? Как бы тебе объяснить? Да. Это такая болезнь, когда мозги становятся мягче, как бы разжижаются. А что? 3-го дня получил письмо. Только я пока скрываю от Надежды Федоровны. Ее муж умер от размягчения мозга. Царствие небесное. Почему ж ты от нее скрываешь? Показать ей письмо значило бы, пожалуй, идти в церковь, венчаться. Женись, голубчик, муж у нее умер. И таким образом... Ну тебе же русским языком говорят. Ну я разлюбил. Да. То есть я понял, что никакой любви не было. Эти 2 года обман. Мы найдем.
Мы найдем укромный уголок на берегу, уютный садик с тенью. Там можно будет садить цветы, овощи, разводить кур, принимать соседей. Выпишем журналы, обязательно медицинский журнал. Я буду лечить бедных мужиков, раздавать им книжки. Пока познакомимся с местом и людьми, я надену вицмундир. И буду служить. А потом на просторе мы возьмем себе клок земли и будем трудиться в поте лица. Тебе жар? Это начинается лихорадка. Говорят, что здесь это обычное дело. Два года. Каждый день одно и то же. Отчего бы не сварить щей? Капусты нет. Странно. И у Самоленки варят щи с капустой, и у Марии Константиновны щи. Один только я почему-то обязан есть эту... Нельзя же так. Голубка, если уж ты так больна или занята прической и чтением, чтобы казаться красивой и умной, то изволь, я займусь нашей кухней. Я знаю, почему ты сердишься. Ты считаешь меня виноватой в том, что мечты наши... Ложь! Я ни о чем не мечтал. Все это ложь. Бежали от мужа, лгали себе, что лечить мужиков, разводить кур. Ложь! Ванечка! Ванечка! Ваня. Мерси, голубка. Ванечка. Надо беречься, голубка. Я так за тебя боюсь. Иван Андреевич, вы дома? На подпись. Сипачев, голубчик, вы не знаете, по каким дням уходит пароход в Россию? По средам и по субботам. Бежать. Да теперь уж поздно. Боже мой. Зачем я еще жив?
На солнце и цвет другой. Принеси зеркало. В такой шляпе в Петербурге не стыдно показаться. Запишите за мной. Хорошо. Заходите к нам почаще. Надежда Федоровна, здравия желаем. Здравия желаю. Убрать. Самая красивая женщина в нашем городе. Здравствуйте, Егор Алексеевич. Милая моя, как хорошо, что вы пришли. Мы будем купаться вместе, это очаровательно. Сегодня погода не такая жаркая, как вчера. Не правда ли? О, да, милая, верите ли, я вчера чуть не задохнулась. Даже Никодим Саныч беспокоился. Ваш Никодим Александрович очень-очень мил. Я в него просто влюблена. Это очаровательно. У нас в Петербурге теперь дачная жизнь в разгаре. У меня и у мужа столько знакомых. Ваш муж, кажется, инженер. Я говорю о Лаевском. У него очень много знакомых. Ах, вот как. Это очаровательно. У меня через день бывает лихорадка, а между тем я не худею. Шляпу измочите? А, высохнет. Дубина. Ай-яй-яй-яй. Еще утонете, мне отвечать придется. Нет, я
хорошо плаваю, Егор Алексеевич. Вы меня, пожалуй, не догоните. Егор Алексеевич. А? Егор Алексеевич, уходите. Напрасно волнуетесь. Уходите. Уходите сейчас же, прошу вас. Иван Андреевич может вернуться. Иван Андреевич отправился купаться. Здравствуйте. Уходи. С добрым утречком, С добрым мадам. утром. Мне бы хотелось поговорить с вашим мужем. Это вам. Иван Андреевич уже ушел на службу? Знаете, коммерческие дела. Предлагают партию французского товара, а у меня как раз все наличность в обороте. Я бы хотел получить с вас 300 рублей. 300? За прошлый год и за этот. Чесуча, зонтик, туфли, разная харахура. А 14 рублей панамская шляпа, соломенная. Ну как же, я помню. Если у вас нет сейчас наличных, то может быть муж. Нет, чтобы я сама. Сама скажу. А фамилия Устимович где тут у вас? Вот здесь все, что нужно. Кофе хотите? Нет. Самойленко сообщил вам мои условия. Каждый из вас платит мне по 15 рублей. В случае смерти одного из противников, оставшийся в живых, платит всю сумму. Дарья, обед подавать пора, разъява. Слышь, Дарья! Что это тарантул с обедом опаздывает? Эй, доктор, нахлебники есть хотят. Уже время. Где были? На пристани бычков ловил. Ну, конечно. По-видимому, дьякон, вы никогда не будете заниматься делом. А чего же? Дело не медведь, в лес не уйдет. Бить вас некому. После обеда опять пойдете? Не, жарковато. Жарковато. Так пойдемте ко мне, что-нибудь перепишите. Надо заниматься делом, дьякон, так нельзя. Неопределенность положения, вот от чего. На время меня сюда прислали или насовсем, одному Богу известно. Дьяконица моя у отца скучает. И, признаться, от жары мозги раскисли. Все вздор, дьякон, все вздор. И к жаре можно привыкнуть, и без дьяконицы можно привыкнуть. Нельзя баловаться. Надо себя в руках держать. В руках. Укропу прибавь банку с огурцами. Укропу. Слышь, Дарья! Подай уксус. А? Куда ж ты пошел, скотина? Прованского. Ну как? За здоровье молодого поколения. Видел я сегодня Ваню Лаевского. Трудно живется человечку. Материальная сторона жизни неутешительна. А главное, психология одолела. Жаль парня. Вот уж кого мне не жаль. Если бы этот милый мужчина тонул, то я бы еще палкой подтолкнул. Неправда, ты бы этого не сделал. Почему ты так думаешь? Я также способен на доброе дело, как и ты. Разве утопить человека доброе дело? Лаевского, да. Кажется, чего-то не достает, а?
Не достает? Кажется, чего-то не достает. Лаевский также опасен для общества, как холерная микроба. Не делай тебе чести, что ты так выражаешься о своем ближнем. Верно. Скажи, за что ты его ненавидишь? Я считаю твоего Лаевского мерзавцем. Не скрываю этого. Я отношусь к нему как к мерзавцу. Называть человека мерзавцем – это до такой степени нехорошо, что и выразить тебе не могу. Верно, верно. Что он сделал за эти 2 года, пока живет здесь? Во-первых, он научил жителей городка играть в карты. Всех. Даже женщин и подростков. Во-вторых, разбираться в сортах водок. Ступай. С завязанными глазами они могут отличить теперь водку Кошелева от Смирнова, номер 21. Дарья, не слышь, горит у тебя что-то? Разява. В-третьих, прежде здесь жили с чужими женами тайно. Лаевский живет с чужой женой открыто. Замолчи. В-четвертых. Замолчи. Я не позволю, что в моем присутствии говорили дурно о благороднейшем человеке. Женщины играют в жизни Лаевского роковую, подавляющую роль. 13 лет он уже был влюблен. Студентом 1-го курса жил с дамой, который обязан своим музыкальным образованием. Дома он сошелся с одной вдовой, которая посоветовала ему оставить юридический факультет и поступить на филологический. Ну, а кончив курс, он страстно полюбил теперешнюю свою, как ее, замужнюю. И должен был бежать с ней сюда, на Кавказ, за идеалами якобы. Не сегодня-завтра он разлюбит ее и убежит назад в Петербург, и тоже за идеалами. Женщина играет существенную роль в жизни каждого человека. Ничего не поделаешь. Да, но в какой степени? Все его мысли всегда в одну точку. Идешь с ним по улице и встречаешь, например, осла. Скажите, пожалуйста, спрашивает, что произойдет, если случить ослицу с верблюдом? Все врет, ей-богу врет. Он такой же, как и все человек. Конечно, не без слабостей, но он стоит на уровне современных идей. Служит, приносит пользу Отечеству. 10 лет назад у нас тут был агентом старичок. Величайшего ума человека. Так вот он говаривал... Да полно, полно. Бывает, он исправен только 12 числа, когда получает жалование. А если бы ты на самом деле любил его, то для его же пользы постарался бы обезвредить его. То есть? Что? Обезвредить? Ну или утопить, что ли? В интересах человечества и в своих собственных интересах такие люди должны быть уничтожаемы. Непременно. Что ты говоришь? Ты в своем уме? Диакон, что он говорит? Или изолируйте его, обезличьте. Обезличьте? Отдайте в общественные работы. Обезличьте? Что ты говоришь? С перцем! С перцем! Ты величайшего ума человека. Что ты говоришь? Нашего друга, гордого, интеллигентного человека отдавать в общественные работы. Ах, если горд, станет противиться в кандалы. Не смейтесь, дьякон, это глупо, наконец. Наша культура значительно ослабила борьбу за существование и подбор. И мы должны сами позаботиться об уничтожении хилых и негодных. Иначе, когда Лаевские размножатся, цивилизация погибнет. И человечество выродится совершенно. Если людей топить и вешать, то к черту твою цивилизацию, к черту человечество, к черту. Вот что я тебе скажу. Ермолай!
Счастье мне дано наспать с тобой. Ты что это, скотина, принес? Я приказал подать кварелли. А ты что принес, татарская морда? А? Кого? У нас много своего вина, Егор Алексеевич. Что? Но я желаю, чтобы мое вино было. Принеси 10 бутылок кварелли. Взгляни. 20 бутылок. 30. Ничего, я заплачу. Ах, вон он! Ну что, дьякон, поедем со мной в экспедицию к Берингову проливу? Это невозможно! Почему? Года через 2 я пройду берегом от Владивостока и до устья Енисея. Мы составим карту, займемся геологией. Я человек зависимый, семейный. Дьяконица вас отпустит. Мы ее обеспечим. Или убедите ее постричься в монахини и сами постригитесь. Роскошный пикник. Но я предпочел бы всему этому хорошую зиму. Да-да, морозной пылью серебрится его бобровый воротник. У каждого свой вкус. Я страстно люблю природу. Я жалею, что я не естественник. Я завидую вам. Ну, а я не завидую. И не жалею, не понимаю, как можно серьезно заниматься букашками и козявками, когда страдает народ. Дело не в козявках, а в выводах. Будто бы. Но, господа, марш за хворостом. Ну что, все расселись, как помещики, а я один, хлопачи. Костя, Катя, идемте. Она не хотела бы заниматься букашками и козявками, потому что страдает народ. Так судят нашего брата все макаки. Нет, ты смотри, как они смелы на картинных выставках, в театрах или когда судят о науке. Они топорщатся, становятся на дыбы, ругаются, критикуют. Людей интеллигентных профессий ругают чаще, чем мошенников. Это от того, что общество на 3/4 состоит из рабов. Из таких же вот макак. Не знаю, что ты хочешь. Ты сердит на него за что-то. Ну, и на нее за компанию. Она женщина прекрасная. Послушай, Александр Давидович, когда ты встречаешь простую бабу, которая ничего не делает, а только хи-хи-хи да ха-ха-ха, ты говоришь ей ступай работать? Да. Почему же ты здесь боишься говорить правду? Что же мне здесь делать? Бить ее, что ли? Указывать обществу на тот страшный вред, который приносит ему существование госпож вроде этой Надежды Ивановны. Федоровна. Федоровна. А что общество должно делать? Насилие. Лучший путь – насилие. Отправить ее к мужу, а если он не примет, отдать в каторжные работы. Макаки. Господа, а кто-нибудь знает правила? Нет, я не знаю. А вы? Я, признаться, на дуэлях не бывал. В опере тут. Господа!
Ой, смотрите, где я? Отдыхаете? Отдыхаю. Да-с. Что? Да. Итак, значит, наша любовь увяла, не успев расцвесть, так сказать. Как прикажете это понимать? Кокетство это с вашей стороны? Или... Это была ошибка. Оставьте меня. Такс. Что ж, подождем, когда вы будете в лучшем настроении. А пока, смею вас уверить, я человек порядочный. Да. И сомневаться в этом никому не позволю. Мною играть нельзя. Адьё. Адье. Надежда Федоровна! Что с вами, Очмянов? Ничего, по-моему, пикник удался. Вам нравится? Да, красивые здесь места, взгляните. Да, скажите в своем магазине, что на днях зайдет Иван Андреевич и заплатит там 300, не помню сколько. Я готов дать вам еще 300. Только чтобы вы каждый день не напоминали мне об этом долге, Надежда Федоровна. Ну к чему проза? К чему проза? Подойдите сюда. Ближе, ближе. Не бойтесь, я не кусаюсь. Один совет. Какой? Прошу вас, остерегайтесь Кириллина. Он всюду рассказывает про вас ужасные вещи. Мне неинтересно знать, что про меня рассказывает всякий дурак. Надо вниз идти, зовут. Ты ведешь себя как курка. Иван Андреевич, не ходи. Прочти. Это тебя касается. Упокой, Господи. Упокой, Господи. Ваня, зачем же ты раньше не сказал? Я бы не поехала на пикник. Какой грех, какой грех.
Что там? Какого черта? Александр Ильич, извини. Чего? Зажги лампу. Постой, ты насчет чего, собственно? Александр Ильич, спасай меня. Ай, боже мой, ну уж второй час, брат. Ну, извини, не могу. Дома сидеть не могу. Александр Ильич, ты мой единственный, мой лучший друг. Хочешь, не хочешь, Бога ради, выручай. Дай денег взаймы. Сегодня пароход ушел уже. В субботу. Я во что бы то ни стало должен уехать отсюда. Боже мой, много тебе нужно? Ну, по крайней мере, рублей 300. 300? Я уже должен тебе около 400. Я тебе все вышлю, все. Так, 300. Но у меня нет столько, придется занять у кого-нибудь. Займи. Ради Бога, займи. Я тебе все отдам. Как только приеду в Петербург, сразу вышлю оттуда. Будь покоен. Вот что, Саш, давай выпьем вина. Вина? Так, можно и вина. А как же Надежда Федоровна? Она останется, разве? Я потом вышлю ей денег. Она приедет ко мне, там мы и выясним наши отношения. Погоди. Сначала ты этого выпей. Это я из моего виноградника. Попробуй и скажи откровенно, как будто с кислотой. А, не находишь? Да. Утешил ты меня, Александр Ильич. Спасибо. Я ожил. С кислотой? Да черт его знает. Не знаю. Но ты великолепный, чудный человек. Александр Давидович. С кислотой. Позволь, голубчик, мне остаться у тебя, ночевать. Сделай милость. Отчего же? Вань, помирился бы ты с фон Кореном. Оба вы прекраснейшие, умнейшие люди. А глядите друг на дружку, как волки. Нет, Саша, нет. Я натура вялая, слабая, подчиненная. А он... Ты слышал, он постоянно говорит об экспедиции. Ему нужна пустыня. Кругом спят его голодные, больные, замученные тяжелыми переходами проводники, носильщики, священник. Не спит он один и чувствует себя хозяином этих людей. Он идет куда-то. Люди его стонут и мрут один за другим. Он идет. Из него вышел бы превосходный, гениальный полководец. Он умел бы топить свою конницу в реке и делать из трупов мосты. Я его
понимаю. Саша, скажи, зачем он проедается здесь? Что ему тут нужно? Он морскую фауну изучает. Нет, брат, нет. Серьезные зоологи здесь не работают. Живет он второе лето в этом вонючем городишке, потому что лучше быть первым в деревне, чем вторым в городе. Он здесь король, орел. Он прежде всего деспот, а потом зоолог. Не говорил ли, Саш? Саша! Не говорил ли он тебе, что меня нужно уничтожить? Пора брать спать. Скоро 2. Да-да. Извини, пожалуйста. Я сейчас. Он хлопочет об улучшении человеческой породы. А мы для него рабы, мясо для пушек, вьючные животные. Одних бы он уничтожил или законопатил бы на каторгу, других скрутил бы дисциплиной. Он велел стрелять бы всякого, кто выходит за круг нашей узкой консервативной морали. И все это во имя улучшения человеческой породы. А что такое человеческая порода? А у тебя разве часов нет? 2 часа. Человеческая порода. Иллюзия и мираж. Деспоты всегда были иллюзионистами. Все-таки я завидую ему. На таких, как он, этот мир держится. Предоставь его нам, мы бы из этого мира сделали, что вот мухи из этой картины. Саша, ты единственный мой друг. Ну, чего тебе? Ночь на дворе. Саша, я пустой, ничтожный, падший человек. Всю жизнь я обманывал людей, себя. Хочешь капель принять валерьянки? Хочешь? Знаешь, я рад, что я вижу свои недостатки. Это поможет мне воскреснуть, стать другим человеком. Слушай, Саш, может быть, из меня вышел бы превосходный земский деятель, публицист, оратор, подвижник. Кто знает. Правда, Саш? Я клянусь, я буду человеком. Буду. Саша. Послушай, у меня к тебе просьба. Надежда Федоровна опять больна. Посмотрел бы ее. Дышите. Я отдам. Было бы глупо думать, что с этим мальчишкой из-за денег. Я отдам. Я уеду в Петербург и вышлю. А что? Сначала 100, потом 100. Дышите. И потом 100. Так, ну будете, голубушка, хину пить, а чтобы ни того, ни горько было, розовую сиропу туда. Потом 100 и потом 100.
Я ничего сейчас не говорила? Ничего. На пикнике я был раздражен. Ты извини меня, ради бога. Хинин, калий, броматин. Ну что? Успокойся, ничего опасного. Приступ лихорадки. Я не о том, достал денег. Душа моя, извини, Бог ради, извини, ни у кого нет свободных денег. Я собрал по 5, да по 10 всего 110. Завтра уходит пароход, я никуда не уеду. А она? Потерпи, калий, броматин. Но крайний срок суббота. Если я никуда не уеду, мне все равно, понимаешь, мне ничего не нужно, ничего. Потерпи, ради Сры. Не понимаю, как-то у доктора могут не быть деньги. Да, Господи, твоя воля, у меня все разобрали. Мне должны 7 000, а я кругом должен. Разве я виноват? Рецепт. Ясно как день, что он хочет отделаться от нее и бросить здесь. А она останется на твоей шее. И это не только предположение. Что за вздор? Постой. Давай рассудим хладнокровно. Я, понимаешь, дам ему эти деньги, но возьму с него честное, благородное слово. Но цена этому слову. Так дай же 100 рублей. Для Лаевского? Нет. Послушай, вот что я придумал. Ты мне этих 100 рублей не давай. Ты у меня до зимы будешь еще столоваться 3 месяца. Так вот, дай мне вперед за 3 месяца. Для Лаевского не дам. У вас нет? Не. Хорошо, возьми. Последняя просьба. Предложи ему условия. Пусть уезжает вместе с этой барыней, иначе не давай, а то я... Ну, прощай. Это тебя, брат, немцы испортили. Да, немцы. До свидания. Милая, заходите, я вас Всего доброго. До свидания. Мы так очаровательно погуляли. Не Доброй ночи, Марья До Константиновна. свидания. До свидания. Заходите. Костя, как Ну, господа, ушли? и я спать пойду. И вы, Очкасов, тоже, кажется, спать хотите, я полагаю. Ну, тут, голубка, я с тобой прощусь. Вань, проводи меня домой. Мне пора за карты. У Шишковского ждут. Вань, я боюсь одна. А тебя проводит Илья Михайлович. С удовольствием. Послушайте, Пустите. вы просто не умеете обращаться с порядочными людьми. Вам просто хотелось поиграть со мной, как с этим мальчишкой-армянином. Но я порядочный человек. И требую, чтобы со мной обращались как с порядочным человеком. У меня тоска. У меня тоже тоска. Но что из этого следует? Отпустите меня. Я повторяю, сударыня, что если вы не дадите мне сегодня свидания, я приму меры. Уверяю вас честным словом. Я сегодня же сделаю скандал. Отпустите меня сегодня. Извините за грубый тон, но мне необходимо проучить вас. Да-с. Я требую 2 свидания. Сегодня и завтра. А послезавтра вы совершенно свободны, можете идти на все 4 стороны. С кем вам угодно. Вы правы. Я ужасная женщина. Я виновата. Ну, отпустите. Прошу вас. Я вас умоляю. Егор Алексеевич. Увы, я только хочу проучить вас. Дать понять,
Пойдемте. Только не у меня дома. Уведите меня куда-нибудь. Пойдемте к Меридову, это самое лучшее. Где это? Около Старого Вала. Вы пьяны. Прямо, прямо. Здравствуй, Меритка. Верхняя комната. Иди отсюда, иди. Значит, завтра вечером опять у Меридова. В 8 часов. До свидания. Да, положение ваше безвыходное. А вам откуда известно мое положение? Ваши друзья принимают в вас горячее участие. Какие друзья? Самойленко, что ли? Да, и он. А, ты здесь? Здравствуй, голубчик. Обедал сегодня? Не церемонься, говори. Обедал? Александр Ильич, если у тебя нет денег, не давай. Но зачем же благовестить в каждом переулке, что мое положение безвыходно? Никто не давал тебе права разоблачать мои тайны. Какие тайны? Если ты пришел ругаться, то уходи. После придешь. Дарья! Опять у тебя что-то горит? Раззява. Кому какое дело, как я живу? Да, я хочу уехать. Ваня, Ваня. Да, я делаю долги. Пью, сплю с чужой женой. Ваня. Я пошел. Не так глубокомысленен, как некоторые. Но... Ваня, ты, братец, извини, но стынет. Уважайте личность. Эти ваши постоянные охи, да ахи, подслушивание, выслеживание, к черту. Я прошу добровольных сыщиков прекратить свое шпионство. Что вы сказали? Довольно! Я русский врач. Я дворянин и статский советник. Шпионом я никогда не был и никому не позволю себя оскорблять. Послушай. Замолчать! Извольте взять ваши слова назад! Оставьте меня в покое! Ваня. Я ничего не хочу! Ваня. Я только хочу, чтобы меня оставили в покое, иначе я приму меры! Я драться буду! Теперь понятно. Господину Лаевскому хочется перед отъездом поразвлечься дуэлью. Я принимаю ваш вызов. Извольте. Я ненавижу вас. Ненавижу!
Очень рад. Завтра утром пораньше возле Духана у Кирбалая. А теперь убирайтесь. Ненавижу. Давно ненавижу. Дуэль. Убери его, а то я уйду. Он меня укусит. Убирайтесь. Куда? Друзья мои, добрые, хорошие, ну, погорячились, и будет, будет, друзья мои. Ваня, Коля, ну, садитесь, остыло. Пошли ужинать. И ты здесь. Ух ты, ну пойдем. Послушай, Шишковский, будь моим секундантом. Тихо, доченьки, идите домой, идите. Я готов. Дуэль глупа и ничего не решает. И все равно без нее нельзя. Да. Надо проучить этого господина. А не подашь же на него мирового? Не подашь. Скажи, где, по-твоему, Россия? Там далеко. Пойдем. Знаешь, о чем я подумал? Да. Если бы этот городишко провалился или сгорел бы, то там, в России, телеграмму бы об этом прочли с такой же скукой, как объявление о продаже подержанной мебели. Пшел. А я вас ищу. Иван Андреевич, прошу вас, пойдемте скорее. Мне бы лечь нужно. Вас желает видеть один незнакомый вам господин. Завтра, если угодно. Как завтра? Завтра. Для него это все равно, как жизнь и смерть. Жизнь и смерть? Да. Скорее. Два врага. Он хочет сказать вам такое. Твердый Тихоров. Очень важное для вас. Ну, скорее же. 4 смертные ступени. Свой пистолет. Тогда Евгений стал тихо. Пойдемте скорее. И Ленский, жмуря левый глаз. Онегин здесь. Сюда. Отворите дверь и войдите. Не бойтесь, вторая дверь. Кого надо? Ты, Миритка? Зарежь его. Застрели его, как собаку.
не человек! Человек, ты не человек! Фу! Ну что, дьякон, поедем с нами на дуэль? Сан не позволяет, а то бы поехал. Что значит сан? Я посвящен, на мне благодать. Зачем же пришли благодать в такую ночь? Проститься. Люблю я, дьякон, с вами разговаривать. Хотя ваша молодая голова набита отвлеченными науками. Это о вере-то. Вот вы все учите, постигаете пучины моря, на дуэли вызываете, а все остается на своем месте. А поглядите, какой-нибудь слабенький старец святым духом пролепечет одно только слово, и полетит у вас все вверх тормашкой. Ну, это, дьякон, вилами на небе писано. Утром вот у нас дуэль. Мы с вами будем говорить, что это глупо, нелепо, не отличается от пьяной драки в кабаке. И все-таки поедем и будем драться. Есть, значит, сила, которая сильнее наших рассуждений. И если она хочет уничтожить хилое, развращенное племя, то не мешайте ей вашими пилюлями и цитатами из дурно понятого Евангелия. Значит, любовь в том, чтобы сильный побеждал слабого. Несомненно. А какой же у вас есть критериум для развлечения сильных и слабых? Знание и очевидность. Чехотошных и златушных узнают по их болезням, а сумасшедших и безнравственных по поступкам. Но ведь возможны ошибки. Да. Но не нужно бояться промочить ноги, когда угрожает потоп. Это философия. Нисколько. Смотрите в глаза черту прямо. И если это черт, то так и говорите, что это черт. Христос, надеюсь, заповедал нам любовь разумную. В Христа же вы не веруете. Зачем же вы так часто его упоминаете? Верую, но не по-вашему. Какая же это вера? А вот у меня есть дядька Поп. Так тот так верит, что когда в засуху идет в поле дождя просить, берет с собой дождевой зонтик, чтобы его на обратном пути дождик не промочил. Вот это вера. Она горами движет. Ну что ж, прощайте. Матушка, во имя милосердного Бога, дайте приют, согрейте лаской несчастную женщину, которую я обесчестил, одинокую, нищую, слабую. Погибла
жизнь. За всю жизнь я не посадил ни одного деревца, не спас ни одной мухи. Только купил и лгал. Не сделал людям ни на один грош. Это за мной. Только ел их хлеб, пил их вино, увозил их жен. Ложь. Все ложь. Ты с кем-то разговаривал? Если бы ты знал, как мне тяжело. Я все ждала, что ты убьешь меня, прогонишь, под дождь и грозу. А ты все медлишь. Меня нет никого, кроме тебя. Никого. У меня никого нет. Иван Андреевич, погодите. Я сейчас. Разве... 4 часа, пока доедем. Постой. Срамота какая. Был бы не пошел. Ayarvat çayı koy. Görmürsen konaklar gelirler. Biraz terpe. Убирайтесь! Скорей! Убирайтесь! Я полагаю, господа, что дальше нам идти незачем, и здесь ладно. Да-да, конечно, конечно. Черт. Как славно. Посмотрите, господа, как славно. За что? За что он так ненавидит, Иван Андреевич? А тут его. За что?
совсем всякая штука. Господи, если бы они с детства знали такую нужду, как я, если бы воспитывали среди алчных, грубых, неотесанных, попрекающих куском хлеба, то как бы, Господи, охотно прощали взаимные недостатки и ценили бы все то хорошее, что есть в каждом из них. Вот он, жалый, распущенный, но ведь не украдет. Не попрекнет жену, лопаешь, работать не хочешь. Не станет ребенка бить вожжами. Так не лучше ли им, Господи, направить ненависть свою и гнев пониже, против грубого невежества, нечистоты, ругани, женского визга? Вам я еще не сообщил своих условий. Каждая сторона платит мне по 15 рублей. В случае смерти одного из противников, оставшийся в живых платит все 30. Хорошо. У Лаевского дрожат руки и всякая штука. Он и пистолет теперь не подымет. Драться с ним нечеловечно. Надо, господа, хоть отложить дуэль, что ли, помирить их. Поговорите с фон Кореном. Да я правил дуэли не знаю, черт их подери совсем, и знать не желаю. Может, он подумает, что Лаевский струсил и меня подослал к нему. О, черт. Убирайся! Убирайся! Ну, кто тебе заказывал? Шел вон! Да. Я прошу вас, Иван Андреевич сегодня не в нормальном состоянии, и у него произошло несчастье. Терпеть я не могу сплетен, но ввиду дуэли вчера вечером он в доме Миридова застал свою мадам с одним господином. Какая гадость! Ну, хорошо, господа. Чего же это мы дожидаемся? Почему не начинаем? Господа, мы предлагаем вам помириться. О примирении уже говорили. Какая еще следующая формальность? Господа, вы люди университетские и образованные, конечно, сами видите в дуэли устарелую пустую формальность и всякая штука. Покончите же, господа, ваши недоразумения, а? Подайте друг другу руки и поедем домой пить мировую, а? Честное слово, господа. Я ничего не имею против, Николай Васильевич. Если он находит, что я виноват, я готов извиниться. Дуэль есть дуэль. И не следует делать ее фальшивее и глупее, чем она есть на самом деле. Я желаю драться! Достань пистолеты. Давайте, давайте. Господа, кто-нибудь помнит? Как там описано у Лермонтова? Как нужно становиться? И что должны делать секунданты? Фу, черт. У Тургенева тоже Базаров стрелялся с кем-то там к барьеру. Где барьер? Вот барьер. Зачем это? Бросьте! 6 часов, господа, у меня визиты в городе. Отмерьте расстояние, вот и все. Куда вы идете? Куда? Уходите! Убирайтесь! Убирайтесь!
Доктор, будьте добры, не ходите как маятник. У меня от вас мелькает в глазах. Кончено. Как вы сюда попали? Нечистый попутал. Говорит, иди, да иди. Ну, я пошел. Ну, теперь слава Богу, слава Богу. Давайте. Тихо. Наш дядька Тарантул будет доволен. Смеху-то, смеху. А только я вас прошу убедительно. Вы никому не говорите, что я был тут. А то мне, пожалуй, влетит загривок от начальства. Скажут, дьякон секундантом был. Я жив. Это с меня. У вас было такое лицо, что я думал, что вы его непременно убьете. Да. Но вы мне крикнули под руку, и я промахнулся. Как это противно природе человеческой. Поехали, дьякон. Садитесь с нами. Как это противно природе человеческой. Садитесь, садитесь. Поехали, шампанское ждет. Нет уж, позвольте, я сам доберусь. Мне просохнуть надо. «15. Моя доля». Отец благочинный зашел в погреб винный. Аминь. Выпить, напить алтынной приблизительно. Аминь. А монахи молодые, словно жиром налитые, пьют наливочки густые исключительно. Аминь. Теперь вы можете высоко держать голову и смело смотреть людям в глаза, дитя мое. И теперь у вас будет, как у всех. Ты б зашел к нему, простился. К кому? К Лаевскому. Ты передай ему и его жене, что когда я уезжал, я желал всего хорошего. И попроси его, чтобы он, если это возможно, не поминал меня лихом. Нет, ты сам зайди к нему. Нет, это неудобно. Ну отчего же? Бог знает, может, больше уже не увидишься с ним. Это правда. Стереги, болван, чемоданы! Дьякон, пошли! Он с утра и до вечера все дома сидит. Все сидит и работает. Долги хочет выплатить.
Ваня, Николай Васильевич желает с тобой проститься. Да, милости прошу, пожалуйста, пожалуйста. Я на 1 минуту. Простите, что побеспокоил вас, но я сейчас уезжаю. Бог знает, свидимся ли когда еще. Очень рад. Милости прошу. Я не затем сюда пришел, чтобы извиняться или уверять, что я не виноват. Я действовал искренне и не изменил своих убеждений с тех пор. Правда, как вижу теперь, к великой моей радости я ошибся относительно вас. Но ведь спотыкаются и на ровной дороге. Никто не знает настоящей правды. Да, никто не знает правды. Ну, разве еще кружечку? Ну что ж, не поминайте лихом. Поклонитесь от меня вашей жене и передайте ей, что я... Она дома. Типа. Надя! Надя! Надя, Николай Васильевич желает проститься с тобой. Я сейчас уезжаю, Надежда Федоровна, и пришел проститься. Я буду в Москве и в Петербурге. Не нужно ли вам что-нибудь прислать оттуда? Да что же, кажется, ничего. Ничего. Кланяйтесь. Николай Васильевич, знайте, что сегодня вы победили величайшего из врагов человеческих. Гордость. Да полно, дьякон. Какие мы с ним победители? Победители орлами смотрят, а он жалок, робок, забит. Кланяется, как китайский болванчик, а мне грустно. Не забывай же, Коля, пиши, будущей весной ждать будем. Здоровья береги. Прощайте, дьякон. Насчет экспедиции подумайте. Да, Господи, я хоть на край света. Разве я против? Не прокиньте его, столопы!